странно, кому надо стучаться в мою квартиру на 10-м этаже 3 часа ночи. Ладно, продолжу читать. Что-то меня уже тревожит этот стук. Пойду-ка я посмотрю, кто это. Странно. Никого нет. Ладно уж. Пойду снова читать. Господи, да сколько можно? Я не буду никому открывать. Я останусь тут. Пошел он. Или пошла она. Я буду продолжать читать. О, странно, как только дверь открылась, я ее закрывала. Прочно закрыла. Как-то странно. Я, пожалуй... я боюсь туда идти проверять. Ладно уж. Я, пожалуй, останусь здесь. Уйду на кухню и там закроюсь. Нет, я тут останусь и тут закроюсь. О боже, она скрывается. Эй, браток, дай прикусить. Дай пивка запить. Як тебе всю ночь стучался? О боже.